Начиная занятия свингом, не забудьте крепить страховочный ремень. Разверните крыло. Удерживая за центральную ручку, толкните от себя передний край. Лучше браться обратным хватом. Потренируйтесь. В крайнем случае возьмитесь за край крыла и разверните его. Рабочее положение – удерживать передней рукой за вторую ручку. Чем дальше возьметесь нижней по ветру рукой, тем больше тяги. Поупражняйтесь, разворачивая винг вправо и влево. При этом принимайте положение как на доске. Задняя нога чуть согнута, передняя прямая. В случае проблемы отпускайте винг. Он останется на страховочном лише. Потренируйтесь на песке вставать в положение как на доске. Сначала на колено ставится передняя нога, затем задняя. Задняя нога чуть согнута, передняя прямая.